В эфире совместный проект «Радио Крым Реалии» и Первого канала Украинского радио. Слушайте «Радио Крым Реалии» на средних волнах. Частота 549 кГц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. Приветствую всех слушателей радио Крым Реалии. Это действительно мы. С вами Катерина Некречи. Напомню, что вы можете слушать нас на 105,9 FM круглосуточно, на сайте Крым Реалии круглосуточно и отдельно наши эфиры, практически все наши эфиры на Фейсбуке и Ютубе. Для этого достаточно зайти на страницы Крым Реалии. Там можете даже не подписываться и лайкать, хотя можете это сделать также, нам будет приятно. Но посмотреть наши эфиры в прямом эфире или же в записи, или после эфира, прокомментировать, это welcome, ждем вас. Сегодня тема нашей программы, она как всегда, важная. Я просто не устану повторять, что каждая наша тема, она действительно важна для Крыма. И мы будем говорить с гостями нашей студии о таком вот названии фильма, нового документального фильма украинского, который вышел 1944. Он называется. Я думаю, что многие из вас уже, наверное, понимают тему этого фильма. Но кто вдруг не понимает, я думаю, что часть тоже есть таких людей. Мы сегодня с нашими гостями в студии об этом поговорим, все вам как-то разъясним. Представляю гостей, мне так нравится женский коллектив. Эмине Джапар, первый заместитель министра информационной политики, пока еще, да, то есть это... Все еще. Да, все еще. У нас тоже просто... с желанием круглосуточного вещания, как и ваше радио. Прекрасно. Да, я потому что уже мы записываем эту программу, я вот думаю, что-то может поменяться, сколько времени еще? Все пока в штатном порядке. Все работает, министерство работает. На месте, все люди, все с тем же энтузиазмом продолжают работать. Мы вообще, мне кажется, коллектив таких больших волонтеров и энтузиастов, поскольку он очень небольшой, я думаю, что вся страна уже знает, что у нас всего там 40 с копейками человек, и, конечно, в том же режиме какой-то экстра мотивации, потому что очень многие в коллективе переселенцы, желанием нести вот те важные темы и свою внутреннюю боль. Есть своя повестка дня, есть своя программа, да. но вот часть этой программы была выполнена на ура или нет, это уже зритель увидит, да, мы сейчас обсудим вот этот фильм. И также Фатима Осман в нашей студии, автор Крым Реалии и режиссер. Мы будем говорить о том вашем детище, да, общем детище, которое мир еще не увидел, но увидели отдельно избранные люди, среди которых была я. В канун 75-й годовщины, значит, геноцида крымско-татарского народа, да, 18 мая, день, когда случилась страшная депортация, и мы наблюдали, что мероприятия проходили в этот день и в Крыму, в аннексированном, и в Киеве, и вообще по всей Украине, и по всему миру, да, в разных уголках мира в том числе. Но вот 17 мая накануне был презентован фильм «1944», документальный фильм, и мне там тоже посчастливилось быть, и я не ожидала, я вам скажу, потому что вроде казалось бы, что тема не новая, и много свидетельств слышишь там в интервью, общаешься, вроде бы тоже там что-то читаешь, с историками общаешься в эфирах. И вроде как уже ничем не удивить, но, честно говоря, это было жестко. Это была вот в информационном смысле вот справедливая такая, как по мне, доза информации, которую должен знать вот просто каждый, да, и это было сильно. Это мои впечатления, сразу ими поделюсь. У меня такой вопрос, когда публика может увидеть где-то или где можно увидеть этот фильм, да, потому что одно дело говорить о нем, зная, что это такое, да, а другое дело именно посмотреть. Мы с Фатимой переглядываемся. Я думаю, что мы весь эфир будем переглядываться с тем, когда будем принимать решение, кто из нас будет говорить, отвечая на вопрос Катерины. Действительно, говоря об этом фильме, у нас была такая интенция, такое желание сделать его эмоциональным. При всем при том, что в документалистике сложно в принципе делать документальные работы, поскольку, конечно, в них вплетены статистика, да, цифры, документальные сведения, и их превращать в эмоцию — это большое искусство. Поэтому для меня Фатима Османова и команда, которая работала над фильмом, это герои, это очень талантливые ребята, которые смогли
сделать то, что хотели мы в итоге, поскольку любой продукт, который мы смотрим, он должен впечатлять. Особенно, когда мы говорим о теме депортации, особенно, когда мы говорим о том, что крымские татары много лет пытались прорваться сквозь вот этот заслон информационный восприятия нас как врагов, сепаратистов, я не знаю, пятой колонны какой-то страны, в упор не видя русский мир, я имею в виду до 2014 года. Конечно, все эти истории, они работают на то, чтобы показать украинцам, что крымские татары имеют идентичную историю, что не только Голодомор является трагедией этого общества, но и в том числе депортация. По фильму скажу, действительно, понимаю, что чертовски приятно себя ощущать избранным, да, и тем, кто увидел этот фильм. У нас предполагается этот год фестивальный. Мы согласились на условия продакшена, который выиграл конкурс на съемки этого фильма Fresh Production. Это тоже очень талантливые ребята, и очень было важно нам сделать коллаборацию украинского продакшена и крымско-татарских режиссеров, поскольку это в любом случае обмен знаний и опыта. Это ребята, которые снимали фильм про Малевича, это ребята, которые уже известны фильмом «Будинок слова» про расстреляна Відродження, да, про целую плеяду украинской интеллигенции, которая была расстреляна из-за своей позиции большевиками. И мы пошли на условия того, что этот год этот фильм будет иметь фестивальную историю. Это будут фестивали наивысшей категории А. Я понимаю, что у этого фильма очень большие перспективы, поскольку он при всем при том, что он документальный, и мы, кстати, вынуждены были идти на некоторые условия, да, и Фатима расскажет о том, что нужно было делать, как соблюдать этот фильм для того, чтобы мы его потом могли подавать на фестивале. Наша задача, чтобы не только в Украине его увидели, но и во всем мире. Поэтому я надеюсь, что этот фильм будет иметь признание фестивальное. Во всяком случае, это уже автоматический выход на более широкие аудитории. И после этого, конечно же, он будет в максимальном доступе не только по украинским каналам, но и в том числе в интернете. Ну, в общем-то, наверное, не раньше, чем год, да, или, может быть, полгода. Около года. Около года, да, это все будет занимать. Финансировало производство фильма Министерство информационной политики Украины. Да, мы заказывали съемку этого фильма. Вот, в принципе, как заказчик, уже так, переходя на такой язык, мы на 100% довольны результатом. И как раз то, что нужно, то, что важно, и то, что работает. Есть ли там цифры, суммы, которые представлены, во сколько это обошлось? Около 1,5 миллиона гривен. Это относительно небольшая сумма, учитывая, что были элементы реконструкции, анимации, очень большая группа людей работала над этим фильмом. Съемки были в том числе в Крыму, и это тоже усложняет несколько процесс. Да. Этот фильм состоит из 3 частей. Мы попробовали вот в этой части 1944 интегрировать все другие части, которые снимались, да, но по сути изначально была идея показать период до депортации, депортацию и после депортации. То есть, в принципе, у этого фильма есть еще части, которые, конечно, мы будем... они будут публичны. Фатима, тут уже вопрос такой, как искали героев, и, может быть, я уже так предугадаю какие-то ядовитые комментарии, которые могут быть на Ютубе под этим эфиром, да, и сразу спрошу, это реальные люди? Вот там 3 истории, да, показано. Да. Это реальные люди или актеры? Вот глупый вопрос, да, но тем не менее, мне кажется, он точно у кого-то да проскочит. Да, естественно, это реальные люди. Мне кажется, те эмоции, которые они выдают, и мы их видим, такое сыграть просто невозможно. И в каждой крымско-татарской семье, наверное, у кого еще остались живые бабушки и дедушки, есть подобные истории депортации. То есть искать героев особо не доводилось. В каждой крымско-татарской семье есть такая трагичная история. Но нам повезло, что мы нашли одного героя, Садыха Хаджи Селимова. Это наш главный герой нашего фильма. Ему было 12 лет, когда его депортировали, и уже начиная с 15-летнего возраста Садых начал зарисовывать все свои воспоминания о депортации. По сути, это такое единственное, наверное, документально сохранившаяся визуализация, да, дней депортации. То есть это был, наверное, самый уникальный материал этого фильма. Но, с другой стороны, так много историй, что сложно выбрать всего лишь 3. Да, как вот этот выбор проходил? Кастинги какие-то были по историям или по знакомым, там, по родственникам спрашивали? Мы параллельно с фильмом мы готовили большой масштабный проект-выставку. Вот к этому проекту мы также собирали воспоминания очевидцев, и, собственно, когда мы отслушали часть материала, для себя мы отобрали наиболее ярких героев, которые вошли в этот фильм.
Я, наверное, тоже добавлю, ну, первое по герою, по Садых Ага, ему сегодня 92 года. Это главный герой фильма, действительно человек с уникальным прошлым и, наверное, уникальным его работы в первую очередь являются, потому что понятно, что нет архивов, да, нет ни видеосъемок, ни фотографий, хотя 44 год, потому как депортация происходила. Единственная реконструкция была в фильме «Хайтарма», где человек хотя бы визуально мог представить себе, как это происходило. И вот его картины, мы, кстати, из этих картин еще сделали артбук и презентовали его на премьере. Это отдельная история, отдельная, наверное, и можно было бы эту книгу презентовать. Мы свой долг перед Садых Ага, мне кажется, выполнили. Мы как бы теперь его картины, потому что, объясню почему, он очень переживал, что эти картины уничтожат. В советские времена он их прятал. Когда ему говорили, что к нему придут с обыском, а к нему приходили с обыском, он прятал свои картины в курятнике. Некоторые из них он замазал зубным порошком, белым цветом, чтобы не понимали, что это на картине. Он работал в советское время. Он художник-самоучка, у него нет специального образования, у него фотографическая память. И вот действительно с 15 лет он зарисовывал все то, что он увидел 12-летним мальчиком, что он прожил, пережил. Он рисовал Крым додепортационный, свое село Ускут, откуда он, это одно из самых больших сел в Крыму, потом саму депортацию, потом жизнь в местах спецпоселения, голод, вот те условия, с которыми столкнулись каждый крымские татары, которые были депортированы. И уже потом он, когда преподавал в школе уроки рисования, ему запрещали рисовать Крым. И, конечно, у него вот это страх, что его картины уничтожат, он их хранил, он над ними в буквальном смысле трясся. И мне кажется, что вот создание этого артбука — это, по сути, уже навсегда. Да? Это то, что даст его картинам вечную жизнь. И мне было очень важно, чтобы мы смогли профинансировать этот проект. И я благодарна ребятам, которые нашли этого дедушку, и мы задокументировали. Да? И вот в прямом смысле физически дали этим картинам вечную жизнь. Да, я хотела бы еще дополнить. Это была большая мечта Садых Ага. Он очень много лет мечтал эти картины, которые он хранил больше 50 лет, оформить в какой-то альбом. И вот, собственно, благодаря министерству мы создали этот альбом, чему мы очень благодарны. И очень рады, что удалось осуществить мечту Садых Ага. Мы передали несколько книг ему. Я не знаю, доехали ли они до него, но я надеюсь, что он будет, что это, знаете, как это сбывшаяся мечта, и что, учитывая, что ему 92 года, его сердце успокоится тем, что его картины, они сохранены. Спустя 75 лет после депортации, да, есть альбом, и так они смогут дольше прожить или вечно прожить, да, на самом деле, на этих фотографиях. Я бы хотела, чтобы мы послушали фрагменты. Да, вы нам предоставили небольшой ролик. На 2 минуты буквально фрагменты историй. Там дубляж есть, это потому что герои разговаривают на крымско-татарском языке. Да. У нас есть несколько версий языковых этого фильма. Конечно, для того, чтобы иметь больший доступ к большим аудиториям, оригинальный язык этого фильма крымско-татарский. Он у нас есть и с закадровым крымско-татарским голосом, его начитывает Ахтемсит Аблаев, закадровый голос. Я думаю, что премьера этого фильма произойдет в Турции. Мы пока думаем, какая это может быть дата. Это есть закадровый, то есть дублированный на украинский язык фильм, и мы думаем над тем, чтобы создать английский. То есть у нас субтитры в любом случае есть, но насколько стоит дублировать на английский, это вот сейчас вопрос открытый для нас. Ну вот мы сейчас послушаем фрагменты, и явно все поймем. Давайте окунемся немного в атмосферу, насколько это возможно, и потом продолжим разговор. Коли прийшли російські солдати, ми дуже зраділи. Нарешті ми врятувалися від німців. А вони прийшли, і тих, хто міг працювати, забрали в трудармію. А до тих, хто залишився, до людей похилого віку, жінок та дітей, вночі 18 травня у двері постукали. У вагон напхали дуже багато людей. Я навіть не знаю, скільки нас було. Я була маленька, не рахувала, але було дуже тісно. Так ми і поїхали. Ось, наприклад, оця картина. Коли ми їхали поїздом, російські діти кидали у нас каміння і називали зрадниками.
Наймолодша сестричка була ще немовлям. Чи то їй 7 місяців було, чи то рік, я вже не пам'ятаю. Вона померла через те, що ніхто не міг її нагодувати. Мама прийшла, обняла нас. У всіх нас можна було порахувати ребра, ледь живі. Прогнилі сорочки прилипали до тіла. Білизна була настільки заношена, що можна було порахувати ребра. Викопувати могили було нікому. Люди похилого віку, жінки викопували невелику яму, а вночі шакали знаходили ці тіла і з'їдали їх. На ранок лишалися кістки та одяг. Щоразу після приймання їжі була команда встати. Ми вставали. Ну, кажіть, дякуємо товаришу Сталіну за наше щасливе дитинство. Щодня після кожного приймання їжі нас змушували це говорити. Це було наче знущання. Вот фрагмент абсолютно небольшой, да, не понять, наверное, истории, если ты не посмотрела весь фильм, который там были рассказаны. Как вы уже сказали, что действительно в каждой крымско-татарской семье есть своя такая история, каждая шокирует, а каждая можно снять кино. Вы выбрали тех героев, которые выбрали, и истории ужасная. Какая цель этого фильма, да, и кто должен это увидеть? Потому что у меня было впечатление, что это должны увидеть люди, которые пришли там, в Крым, не знаю, тогда, которые закрывали глаза и не знали о том, что произошло, или закрывали глаза на эти преступления, да, и что это должны увидеть все люди, которые приветствовали, безусловно, события 2014 года в Крыму, да, оккупацию и аннексию Крыма. Вот у меня было такое вот ощущение, что этой информации им как будто бы не хватает для того, чтобы все расставить как-то по полочкам. Ну, такое субъективное абсолютно мнение. Да, наверное, этот фильм для максимально широкой аудитории. Вы знаете, Катя, вот так удивительно, когда стала изучать историю уже, будучи школьницей, когда я изучала период послевоенный, после Второй мировой войны, когда я узнала, что Ялтинская мирная конференция была проведена в Ялте при участии мировых лидеров того времени, которые через полгода после депортации собрались в Крыму и делили, по сути, свои сферы влияния на европейском континенте, у меня был шок. Я тогда подумала, неужели никто не знал об этой депортации? Ведь невозможно бесследно депортировать сотни тысяч людей, обрекая их на смерть. Но правило силы, оно было актуальным, мы это тоже видим сегодня в современных международных отношениях, к сожалению. И, конечно, этот фильм — это напоминание о том, что история циклична, это напоминание о том, что у каждого преступления есть абсолютно конкретное физическое лицо. А в данном случае, если мы говорим о депортации, это Сталин и режим. И, конечно, нельзя не проводить эти параллели, потому что в советское время при вот этих пустых декларациях о дружбе народов, о равенстве языков, о равенстве культур, при всем при том, что на самом деле это была концентрированная, да, на Москве политика, и на русской культуре, шовинистической культуре политика декларировалась вот такая дружба народов, но при этом, с другой стороны, депортировали целые народы, уничтожали миллионы. Я тут говорю и о Голодоморе в первую очередь, да, и депортации как акта геноцида. И то же самое происходит это сейчас. Посмотрите российские СМИ. Посмотрите телеканал «Миллет», я не знаю, крымские телеканалы, российские телеканалы, которые соревнуются в том, чтобы показывать, как активно выстраивается инфраструктура в Крыму, как хорошо теперь в Крыму живется, начиная с садиков и школ, где педагоги и преподаватели рассказывают, у них прям такие политогидки происходят, первые 5 минут до урока, что вот как было плохо с Украиной, как теперь хорошо с Россией, заканчивая официальной риторикой чиновников, дипломатов и СМИ, происходит это создание большой такой бульбашки иллюзии. Да, действительно, строят в Крыму и дороги, и Крымский мост, но при этом, при всем, вот та действительность, которую человек, даже приехав в Крым, побыв там неделю, он ее не прочувствует. Это когда за политическую позицию тебя могут посадить в тюрьму, когда просто так могут посадить в тюрьму, обвинив тебя в том, что ты шпион, когда по твоим религиозным взглядам тебя могут посадить в тюрьму, и целый ряд политических узников сегодня, которые есть, это как раз демонстрация вот той действительности, когда страх — это ключевое то, что витает в воздухе. Ну и когда к тебе с обыском приходят в 5 утра,
абсолютная аналогия к 1944 году. Депортация тоже начиналась в 5 утра, стучали НКВД в двери еще спящим людям, вырывали их с кроватей, и, по сути, их депортировали, 46% населения в первые годы после депортации, во время депортации погибло. И тут то, что происходит, это гибридная депортация в современном Крыму. Да, на такие уже очевидные акты геноцида никто не решится, ведь Путин и его система претендует на иллюзию демократии, да, но при этом вот та система, которая на самом деле царит в Крыму, когда ты не можешь ничего сказать, когда нет свободы, она стимулирует активных людей покидать Крым. Мне еще также в процессе вот просмотра этого фильма я опять-таки задавалась вопросом, да, почему переосмысление и вот покаяние целой страны, например, случилось там с Германией, да, после Второй мировой войны и после Гитлера, и это покаяние до сих пор присутствует, и осознание того, что совершено было страшное, и мы все, хотя вроде не причастны, но в то же время мы причастны к этому. Почему этого осознания нет, такого массового, и на государственном уровне тем более, у правонаследника, да, Советского Союза, у современной России? Это очень объяснимая логика. Я помню, мы делали первый международный форум, посвященный годовщине оккупации Крыма. Виталий Портников у нас был в гостях. Меня тогда так зацепила его фраза. Он сказал, ведь это нужно же иметь еще определенное сознание, чтобы жить в чужом доме. Когда ты приходишь, и все от утвари до мебели и посуды напоминает тебе о тех людях, которых просто вырвали с корнем, и ты позволяешь себе жить в этом доме. И таких людей десятки тысяч, которых привозили, и в том числе с Украины, с России. Насколько я понимаю, где-то к 60-м годам, по секретным данным из того, что я там в архивах видела, более 60 тысяч людей привезли в Крым, да, и где они жили? Они жили в домах крымских татар. И вот Виталий Портников говорил о том, что ведь это еще нужно иметь определенную смелость жить в чужом доме. И как вы думаете, как эти люди, ведь они остались, они живы были, когда в 90-е крымские татары смогли возвращаться в Крым, когда к ним стучали уже в дом крымские татары, которые жили в этом доме, как они их могли воспринимать? Конечно, враждебно. Это точно так же, когда Россия совершает преступление и при этом отрицает причастность к этому преступлению, говоря, например, что на Донбассе это не мы, это гражданская война, или в Крыму какая же это российская армия, это вот там в магазине можно купить военную форму, это, помните, это до референдума, когда были уже российская армия, но при этом Россия отрицала сам факт присутствия своего, и сегодня, когда на всех возможных площадках она пытается отбелить, но это позиция преступника, который не готов брать на себя ответственность за это преступление. И мне кажется, это очень глобальная проблема сегодня, не только локально нашей страны, я имею в виду нашей истории Украины, России. Это, в общем, проблема мировой политики, которая тоже состоит из двойных стандартов. Да, это точно так же, как и в 1944 году. Через полгода после депортации происходит Ялтинская конференция. И мне кажется, что позиция Украины, она заключается в том, что мы четко понимаем, что мы не той же весовой категории, что и Россия. Да? То есть мы имеем куда меньше ресурс. Человеческий, финансовый и много всего другого, влияния, да, все. Ну, то есть, поэтому тут для Украины очень важно, какую позицию будет занимать международное сообщество, те страны, которые являются нашими партнерами, потому что побороть вот этот цинизм и подлость, эту позицию, что сильный всегда прав, это общая задача. И мне кажется, что вот, и плюс то, что мы за последние 5 лет максимально попытались дистанцироваться от того, что нам навязывают как идеология, да, что вот мы тут братья и братские народы, и стратегические партнеры, я имею в виду в отношениях с Российской Федерацией. Мы не можем быть в братских отношениях с той страной, которая начинает войну или которая оккупирует часть суверенной территории, пока эта система не поменяется. Задача наша — максимально стимулировать изменения в самой Российской Федерации, потому что, конечно, мне бы хотелось верить, что 140 миллионов населения — это те люди, которые зрештою, да, в конце концов, должны будут эти изменения начинать. Поэтому я думаю, что, конечно, отслеживая сейчас вот те решения, которые принимаются внутри Российской Федерации, например, попытка изолировать интернет, это ведь тоже попытка свою систему сделать долговечной.
да, потому что сознание у людей сегодня все равно несколько иное. Интернет, он дает возможность выхода в мир. И вот это железный занавес, который был в советское время, он уже, по сути, не так возможен, как это было раньше. И мне бы хотелось верить, что российское общество найдет потенциал к сопротивлению вот той авторитарной системе и возврату реинкарнации Советского Союза, который мы сегодня видим на всех возможных уровнях. На самом деле интересный факт, что, в принципе, и в интернете тоже можно, вот когда ты быстро там в поисковике на какие-то такие темы, там, как про депортацию ищешь информацию, очень много выдается информации на русском языке, которая однобока и, судя по всему, выгодна российской пропаганде. Поэтому даже с выходом в мир, казалось бы, да, тебя уже окружает очень много информации заведомо неправдивой. Фатима, всегда интересно, как... И всегда ты этого не будешь знать на 100%, только авторы, только режиссеры, только люди, которые работают и по кусочкам собирают это произведение искусства. Как проходил процесс — одно дело, но какое-то было ли переосмысление у тебя отдельно, у всей команды в целом? Возможно, у героев, которые давали вам эти большие интервью, да, для фильма. То есть что-то новое для себя ты почувствовала, ты узнала, и в целом как-то команда после того, как вы вышли, закрыли дверь, там, продакшена, домонтировали фильм, все готово уже, как-то вы поменялись? Ну, этот фильм вообще для меня это на самом деле очень важное высказывание, потому как своих бабушек и дедушек я потеряла очень давно, и не все успела у них спросить. Для меня это было крайне важно. Мне кажется, после того, как я потеряла 8 лет назад своего дедушку 18 мая, и для меня это стало таким звонком, что я должна просто делать как можно больше информации о том, чтобы в каждой крымско-татарской семье знали про депортацию как можно больше. И вот не только люди извне, да, и сами крымские татары. Это тоже очень важно. И, как бы сказать, поменялись ли мы? Ну, сложно. Я думаю, естественно, поменялись. Конечно, мы узнали больше трагичных историй. Раз 20, каждый раз прослушивая все эти синхроны, мы ревели всей группой, потому что невозможно без слез на это взглянуть. Мне кажется, этот фильм в первую очередь был крайне важен для нас и для меня в том числе, потому что вот моя личная, наверное, трагедия того, что я не успела записать своих бабушек, дедушек, да, что я не смогла собрать целостную историю своей семьи. Вот он, по сути, вылился, этот фильм, вот в такое мое высказывание, да. И к завершению такого разговора, который можно продолжать, на самом деле, да, часами, хочется спросить, какая все-таки вот цель закладывалась: информировать в своей стране людей, информировать крымско-татарский народ, чтобы больше знали, да, вот те, кто не успел спросить у бабушек. На самом деле мы все много чего со временем только понимаем, что ты действительно не спросил, не узнал, не уточнил. Или, то есть, вот зачем, я, честно говоря, была с мыслью, отчасти, зачем я это смотрю, ну, понимаете, да, потому что, то есть, я понимаю, что такие вопросы могли задавать люди, которые это монтируют, которые там, сценаристы это все прописывают, если ты и так себя считаешь человеком, который знает вроде как эту тему, который знает, что преступление, что нет, что хорошо, что плохо, да. То есть надо ли это смотреть людям, которые вроде как акценты все главные расставили для себя, да, или нет? Вот просто вот это объяснить. Потому что я бы второй раз, или, может быть, даже если бы я знала, что это, я бы, наверное, даже не пошла. Я хотела, честно говоря, выйти, и много раз просто не было возможности, потому что сидела по центру, но я бы выбежала. Ну, наверное, во многом депортация может подаваться как статистика, да? Столько-то процентов погибло, столько-то людей, тысяч людей, десятков тысяч людей было депортировано, вот столько-то погибло в первые несколько лет. Мы хотели эту статистику оживить, мы хотели показать, что за этими страшными цифрами есть абсолютно конкретные страшные истории. Меня очень поразила история одной из наших героинь, хотя в моей семье есть не менее ужасная история, бабули, которая рассказывала о том, что когда их депортировали, мама их ушла на рынок, это за 3 километра от Алушты, где они жили, и мамы не было, то есть не было никого из взрослых дома. Отец, я так понимаю, был на войне, и она была старшим ребенком, ей было около 12 лет, если не ошибаюсь, и их было 5-6 детей в семье. И когда к ним постучали, ну вот что она, 12-летний ребенок, как она могла воспринимать? Вот подумайте, вот
как вообще ребенок мог отнестись к этому. Она говорит, мы вышли голые, босые, сразу заколотили дверь, говорит, мы ничего не успели взять, мы даже не понимали, что нужно брать. Их вывезли. Их мать искала 6-7 месяцев. 7 месяцев, если быть точной. Она в буквальном смысле вырвала себе все волосы. Она уже была лысая, потому что она от отчаяния, живы ли ее дети, где они находятся. И вот она их нашла. И в первый же день, когда она их нашла, им дали такую комнатушечку. Они практически туда постелили сено в этой комнатушечке, потому что там была грязь, не знаю, что там еще было. Ну, то есть они в ужасных условиях, в которых невозможно, в принципе, находиться, они уснули, они обнялись друг с другом, и когда они проснулись на утро, мама умерла. Вот мне кажется, что это мама, для нее последнее, что было, это найти своих детей. И вот найдя их, она умерла. Это очень большая трагедия, она тоже рассказана в фильме. Вот этой историей мы хотели показать всему миру, что действительно каждое преступление имеет страшную, жуткую историю. И еще тут, наверное, каждый увидит в этом фильме свое. Фатима абсолютно четко сказала, что для крымских татар это высказывание. То есть любая боль, любая трагедия, она хочет быть обнаруженной. Поскольку мне кажется, что все эти десятки лет, учитывая, что советская система не разрешала об этом в принципе говорить. Например, Мустафа Джемилев сидел в тюрьмах только потому, что он пытался об этом говорить, да, и потому он пытался сопротивляться системе. В советской историографии крымские татары официально народ-предатель. Сегодня уже в оккупированном Крыму книжки по истории издают, где пишется, что крымские татары были депортированы, потому что они народ-предатель. То есть вот этот миф, его начиняли всевозможными фактами. Выездная сессия Академии наук в Симферополе еще в советское время, в 60-е, по-моему, через несколько лет после депортации, она запретила любые позитивные высказывания о крымских татарах в истории и в литературе. То есть это делалось искусственно. И, конечно, сегодня наша задача показать, что это неправда, что это миф, что крымские татары не народ-предатель, что крымские татары были депортированы просто потому, что кому-то не хотелось, чтобы крымские татары жили в Крыму. И в том числе это, мне кажется, что долг перед народом, половина которого была просто уничтожена. Это долг перед той современностью, которая сегодня формируется, потому что сегодня российская пропаганда, из того, что я отслеживаю, очень активно пытается крымским татарам внушить миф о том, что с Россией хорошо, что Россия сделала для крымских татар все то, что Украина никогда не делала и не делала бы. Максимально дистанцировать Украину от Крыма, максимально дискредитировать крымско-татарских лидеров, меджлис крымско-татарского народа, который все эти годы был вот тем голосом и политической формой сопротивления и борьбы за свои права. Мне кажется, что это тоже такая попытка показать, что, смотрите, это повторяется, что с Россией, и Россия, как уж такая сущность этих систем, которые приходят, да, диктатура, авторитарный режим, нельзя танцевать танго с агрессором, нельзя договариваться, это невозможно, потому что этот договор, он будет как в советское время, или как в свадьбе в Малиновке, тебе, это тоже тебе, а на самом деле система, которая концентрируется на себе, на своих интересах, в которой нет интересов других народов. Спасибо за то, что пришли, и мне вот говорит о том, что миру показать, а мы так можем говорить про мир и туда отправлять какую-то информацию, что-то узнавать об этом, а на самом деле не знаем, что у нас тут рядом происходит или происходило, и не знаем, по сути, там до конца свою историю и факты, а через конкретные истории конкретных людей, конечно, и узнаешь масштаб вообще исторических событий. Спасибо за то, что пришли к нам в эфир на этот непростой разговор. Действительно непросто и вспоминать эти кадры, и слышать все это, но нужно знать, потому что в этом случае знание — это наша защита или наше оружие. Воспринимайте как хотите. Поэтому, если вдруг вам интересна эта тема после этого эфира стала, после этого разговора, о депортации крымско-татарского народа, как это было, факты, архивы, все это можно найти на сайте Крым Реалии. Есть историки, которые занимаются этой темой, профильной, поэтому не ищите что-то где-то вот на других сайтах, потому что здесь точно вы найдете факты, которые являются обработанными историками, да, не просто, что вам кто-то что-то написал, и когда кто-то хочет, чтобы вы просто знали другую историю, и таким образом вас просто втягивают в какой-то вот глобальный обман. До новых встреч. Фатима Осман в нашей студии была, и меня, Джапар, спасибо вам. Это радио Крым Реалии. Оставайтесь с нами на волне 105,9 FM.